Печь-камин Color D16. Личный опыт эксплуатации. Я расскажу о характеристиках печи, условиях эксплуатации, плюсах и минусах. Ну и затоплю печь, посмотрим, как она работает. Это хорватская печь. Номинальная мощность у нее 7 киловатт. Но, я так понимаю, это мощность самая минимальная. Реально киловатт на 15 при особом усердии и полной закладке можно рассчитывать. Вес печи 170 килограмм. Это не так много, примерно 2 человека вес. И никакого особого усиленного пола для нее не требуется. У нее энергоэффективный класс А+, с недавних пор у европейских печей есть вот такие наклеечки. Вот, и все европейские производители обязаны указывать энергоэффективность, в том числе и печей и каминов. Довольно высокий показатель. Инструкция, в общем-то, никакая. Такая черно-белая распечатка прилагалась. Вообще официально они в России не поставляются, а поставляются через одно место и ввозятся отдельными такими неофициальными дилерами сюда, на территорию России. В общем-то, инструкция, наверное, и не нужна. Это стальная печь, не чугунная. Сейчас такие топовые печи современные, они, как ни странно, они не чугунные, они именно стальные. Ну, насколько я вот изучал рынок. Печь поворотная. Сейчас подойду поближе и попробую показать. Значит, у нее регулятор вот там внизу. Есть регулятор по центру под надписью Color. Ну, а регулировать можно вручную. Для этого нужно приложить некоторые усилия. И она поворачивается, довольно существенно. Ее можно повернуть во все стороны. На 180 градусов она не крутится, но градусов на 100 повернуть можно. Сзади у нее подсос воздуха. Это вон там. Есть также кожух двойной, через который вот тут вот выходит, то есть снизу засос воздуха, и вот здесь вот выходит теплый воздух вдоль задней стенки печи. Он не такой прям, чтобы жаркий. Достаточно, чтобы дополнительно подогревать помещение. Значит, расстояние по заявлению производителя должно быть сантиметров 30. Ну вот у меня слева 30 сантиметров, справа до другой стены 40 сантиметров. Такая установка была обусловлена тем, что наверху у меня там сложные перекрытия, нужно было в них попасть. В принципе, стена, вот, которая левая, она греется, чуть-чуть греется при полной загрузке дровами. Ну, а правая стена вообще не греется. Проблем здесь никаких нету. Очень грамотно, хорошо печь установлена. Трубу можно вывести через верх, как это сделано у меня. Ну, а также можно вывести сзади. Сзади предусмотрена также возможность, вот, если сейчас видно будет, и там сзади такой вот заглушка стоит. Тут установщики справятся с этим и смогут в стену вывести трубу. Ручка. Ручка снимаю на планшет, поэтому
довольно близко получается. Значит, поддон. Поддон здесь это не поддувало, как в классических печах. Здесь что-то в него падает. Можно такой решеточкой залу сбросить вниз. И поддон нужен для того, чтобы вынести пепел на улицу. Воздух здесь засасывается, как я показывал, сзади печи, проходит через верх печи и попадает в топку через верх. Поэтому поддон здесь используется только для золы. Здесь удобное ограждение для дров, чтобы они не вываливались. Вермикулитовый зуб наверху, который отражает тепло. Вот там вот металлическая пластина такая. Это вторичный дожиг газов. Здесь, сюда, в топку, также попадает кислород. Регуляторы. Регуляторы здесь два регулятора, правый и левый. Когда будем топить печку, я покажу, как это работает. Дымоход немецкий, Шидель Периметр. В общем-то, ну, достаточно дорогой, но на дымоходе экономить я бы не советую. Я не стал. В общем-то, как и на работах, как и на самой печке. Экономия здесь, ну, как мне показалось, неуместна. Значит, условия эксплуатации. Дом у меня 80 квадратных метров, клееный брус, ширина 150 миллиметров, без утепления, ни снаружи, ни внутри ничего нет, только брус, газа нет. Электроконвекторами я теперь уже не пользуюсь. Печь использую с конца 2019 года. Ну и на сегодняшний день примерно 30-40 суток эксплуатации печи у меня есть в активе, поэтому это такой первый такой мой опыт в этом видео общения с этой печью. Значит, на улице температура примерно 0-5. В доме температура 20-25 градусов. Температура в доме после того, как прогорят дрова, падает на 1 градус в час. Это когда на улице около 0 градусов. И примерно в течение 8 часов с последней закладки остаются угли. И всего печь остывает так, примерно часов 12, 13, 14 она еще отдает тепло. Вот слева, справа и сверху вы видите природный камень. Собственно, он позволяет накапливать тепло и постепенно его отдавать. Ну а теперь давайте я сейчас заложу дрова и посмотрим, как она работает. Итак, поджигаем печь.
Поскольку это печь-камин, то поначалу можно дверцу держать открытой. Все хорошо затягивает в трубу. Можно разжигать дрова, класть горизонтально, можно вертикально. Мне больше нравится вертикально. Это достаточно красивое такое горение. Вначале будет, вы сейчас это увидите. Ну а потом, в дальнейшем, я дрова подкладываю горизонтально. И в таком режиме уже печь дальше функционирует. Заслонки все открыты. Правая в самое правое положение, левая заслонка в самое левое положение. И огонь очень так бодренько, радостно. Тяга хорошая, хотя на улице метель. Можно понаслаждаться ярким огнем. Значит, что касается дров. Дрова я использую березовые, иногда с корой, иногда без. Я, честно говоря, лень очищать от коры. Вообще кора дает копоть. Большинство обзорщиков говорят о том, что надо использовать дрова камерной сушки. Ну, я не такой крутой чувак, чтобы покупать промышленные дрова с влажностью там 15-17%. Достаточно, мне вполне достаточно. Иногда я и не березовые дрова бросаю, но вроде как производитель советует березовые, сухие дрова использовать. Ширина, ну, точнее длина дров 37 сантиметров, если вы их кладете горизонтально. Первая закладка – это растопка. Вторая закладка – две толстые дровины. Я кладу уже горизонтально. И третья и последующие закладки – это одна толстая дровина. Каждые 2-3, иногда 4 часа. То есть примерно раз в 3 часа я кладу одну дровишку. В таком режиме печь функционирует. Ну, собственно, она может нон-стоп, круглосуточно функционировать. По 5, по 6, по 7 дров я никогда не кладу, в этом нет необходимости. Собственно, для дома 80 квадратных метров вполне достаточно такого вот немощного горения. Но чуть позже я его покажу. Значит, какие плюсы я бы выделил? Во-первых, эта печь полностью герметичная. Есть красивые режимы горения, мы их дальше увидим, в том числе верхнего горения. Поэтому шиберная заслонка не нужна. Вот вы можете посмотреть, собственно, шибера наверху вот этой заслонки, которая перекрывает трубу. Ее здесь нет. Производитель ее, ну, собственно, они ничего не пишут, не рекомендуют устанавливать, потому что, когда мы закрываем правую и левые вот эти вот регуляторы, то кислород полностью перестает поступать в топку, и огонь прекращается. Следующим плюсом я бы назвал чистое стекло. Ну, во-первых, большое остекление. Стекло выдерживает вроде как
700 градусов. Главное не попадать водой на раскаленное стекло. Ну а так никаких проблем со стеклом здесь нет. Как видите, чисто, красиво. Почему чистое стекло? Потому что воздух здесь подается, как я уже говорил, сверху. По внутренним каналам он поступает снизу, попадает наверх и сверху уже попадает в топку. И он таким образом как-то там он смешивается с огнем, с жаром и очищает стекло. Вначале, если вы кладете плохие дрова, то может немного закоптиться. И в конце, когда дрова уже долго-долго тлеют, например, в ночном режиме, тоже может закоптиться стекло. Но как только вы даете большую температуру, то стекло само очищается. Оно может там не совсем идеально очиститься, там в углах могут остаться маленькие такие уголки копоти, но в целом сильный жар, там 3-4 дровины практически полностью очищает стекло. Далее здесь есть вторичный дождь газов. Сейчас он не так эффективно работает, потому что он перекрыт дровами, но когда дрова лежат горизонтально, то там будет видно как раз, как поступает воздух, как он тут же воспламеняется. Ну и вроде как такие топовые печи, они должны быть оснащены вторичным дождиком газов с точки зрения экологии, с точки зрения бережного отношения к трубе. Дизайн. Ну, вы все видите. Печка сама по себе очень приятна. Хотелось бы изначально, чтобы нижняя часть была закрыта, чтобы не было вот этой стойки, чтобы можно было туда класть дрова, но сейчас я понимаю, что вот именно так оптимальное решение для этой печи. Сушить дрова внизу нет смысла, потому что внизу вот эта ножка, она холодная, там нет никакого тепла, никакого жара. Сушить дрова лучше сбоку. Боковое тепло идет вверх. Ну, а так она сама по себе, печь, смотрится достаточно легко и воздушно. Большой проем, большая вот дверь позволяет удобно закладывать дрова и обслуживать печь. Я очень доволен. После большого количества маленьких печурок, в которых влезает там только кочерга, вот здесь открыл, почистил, заложил дрова и закрыл. Вот. Далее мне очень нравится здесь теплонакопитель, это талькохлорид, вот эти боковые панели справа, слева и сверху. Действительно, можно было бы поколхозить, обложить кирпичом, но я вот подумал, что не хотелось бы мне ни на стены ничего вешать, ни на пол дополнительно ставить. Действительно, тепло отдает этот камень довольно долго, ну и, собственно, натуральный камень. Большая ручка. Мне нравится большая ручка. Есть такой же вариант печи с маленькой ручкой посередине. Здесь она большая. Закрывается, фиксируется и наверху, и внизу одновременно такими механизмами, зацепами. Сама ручка вообще не греется. Вот я держу. И, собственно, и через 2, и 3 часа, и через 10 часов в любом месте ручку можно держать. Тут она вообще всегда будет холодная. Я никогда не встречал печек, у которых холодные ручки открывания топочной камеры.
Это для меня это, конечно, фантастическое достижение. Регуляторы точно так же холодные, они такими холодными, может быть теплыми, они останутся всегда. Спереди весь жар идет вперед, спереди достаточно жарко. И вот вермикулитовый зуб, который находится наверху, он отражает жар как раз на ноги сидящим. Обычно ведь как? Мы сидим у печей или каминов, и тепло идет вперед или наверх, а не вниз. Вот здесь как раз идет несколько вниз, поэтому ваши замерзшие или там мокрые ноги, они будут очень комфортно себя чувствовать в кресле около этого камина. Что бы я отметил из минусов? Из минусов, во-первых, щелчки, связанные с нагреванием печи и ее остыванием. Это вообще, я так думаю, особенность металла, стали. Но вот если вы очень чувствительный человек и будете спать прямо рядом с этим камином, то будете слышать сквозь сон вот эти щелчки. Ну, в принципе, и другие печи, наверное, также себя ведут. Не знаю, как насчет best of the best, но вот печи такого уровня и классом ниже, они, в общем-то, такие стальные, титановые, они как раз покрякивают, постукивают во время работы. Но также печь немного раскачивается. Ну вот, если покачать, если видно, она немного качается. Это не критично, но как-то вот перфекционисты иногда обращают на это внимание. Связано это с тем, что печь высокая, тяжелая. Проблем в эксплуатации это не доставляет. И, может быть, последний минус – это то, что здесь два регулятора, а не один. Мне кажется, можно было бы сделать один регулятор и вообще не думать. Есть вообще автоматические регуляторы, да, печи с автоматическими регуляторами, там северные печи, но здесь все равно оставили два регулятора, которые вручную я регулирую. В целом чувствуется качество печи, удобство, продуманность, забота о потребителе. Видно, что технологи, инженеры сделали здесь гораздо больше, чем маркетологи. Вообще за свою жизнь я сжег дров больше, чем 1,5 миллиарда китайцев. И я вот печь D16 Color однозначно рекомендую. Какие печи я только не жег. И где я дрова не сжигал. Вот эта печь меня впечатляет своими характеристиками, удобством, комфортом, теплоотдачей, надежностью. Следующий класс печей, классом выше, это печи там за 400 тысяч рублей. Ну, возможно, когда-нибудь будут у меня в обзоре. Пока что
Color D16. Так выглядит труба. Сантиметров на 80 она возвышается над коньком. Ну, в общем, все как обычно. Сейчас я покажу, как работают задвижки в этой печи. Они открыты на максимуме. Я задвигаю правую и перекрываю подачу кислорода через верх в топочную камеру. Задвигаю левую задвижку и перекрываю подачу кислорода через систему вторичного дожига газов. Вот через ту металлическую пластину посреди задней стенки топочной печи. Как видите, внизу огонь перестал гореть, остался только наверху. В течение нескольких минут огонь совсем потухнет, будут только угли, которые будут не спеша тлеть, и постепенно все затухнет. Наслаждайтесь.